вот наконец-то пришла она. Раз красавица. Зима! Веселая, желанная, морозная пора. От холода румяная смеется детвора. Ой-ой-ой, это кто меня за нос кусает? Кто мне брови серебрит? Снегом тропку заметает. Это Дед Мороз шалит. Скучно, если не погода, чайник паром не пыхчит. Кто нам заморозит воду? Нас не пускает. Кто вечно на трубе гудит? Может, ветер завывает? Это Дед Мороз шалит. На окне снежинки, стрелки, месяц звезды золотит. Кто художник? Чьи проделки? А вот еще один художник Весельчак. Все перепутал, изобразил, все не так. Ну-ка, исправьте быстро, Ералаш, что нарисовал здесь карандаш. Хекал зайца легкие пушинки, и на голые сажатся белые снежинки. Снеговики, стройся, песню запевай.
белым-бело, потому что это поле белым снегом замело. И стоял в том белом поле белоснежно-белый дом с белой крышей, с белой дверью, все засыпано снежком. В этом доме дед с бабулей жили много лет вдвоем. Дружно жили, не тужили, ели кашу с молоком. Но однажды плох стал дед, отказался есть обед, поспешил скорее прилечь он на тепленькую печь. Стал печалиться и горевать, на судьбу свою несчастную пенять. Ох-ох-ох, совсем я уже слаб и нездоров, еле из лесу донес вязанку дров. И бабуля вытела платком слезу. Воды я в ведерке теперь не донесу, жалко, внучки нет у нас. Да, нам бы внучку в самый раз. Пол в избе бы подмела, да колодцу за водицей пошла. В это время посмотрел старик в окно, а на улице кругом белым-бело. На леса, на речку, на лужок падал беленький пушистенький снежок! Надела щеки, долго снала снежком. Были косы из пушинок и седых, а глаза из динок светло-голубых. Будь красива, будь мила, будь умна и весела, словно елочка стройна. Будь желанна за друзей, для добра сил не жалей. Будь быстра, как ветерок, будь как наш снежок. Деда с бабой люби, ребятисок весели. А давайте-ка, ребята, мы свою снегурочку нарисуем. Ой, смотрите, красавица ожила. Старики как ахнут, вот сейчас внучка есть теперь вот у нас. Вот и внучка есть у вас теперь. И стали жить они теперь втроем. А юнды я тетя, там у них дома. Пяют внучки, бабушка, платок. Дедушка пришьет нарядный кожушок. А девочка в избе убрала, подбила, взяла ведра, за водицу пошла. Ну а внучку ласково Снегурочкой
Вот порадовали малыши, с Новым годом поздравляю я от всей души. В новогодний волшебный час под елкой подарки ожидают вас. Пусть Новый год принесет вам радость и удачу. И, конечно, крепкого здоровья всем в придачу. Желаю каждому дому счастья и добра, благополучия и душевного тепла. С Новым годом!